Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня хочу поделиться с вами народным рецептом, как быстро избавиться от кашля. Этот рецепт подойдет тем людям, у кого уже болезнь практически прошла, то есть нет температуры, вы выздоравливаете, но остаточный кашель вас беспокоит. Для приготовления данного рецепта нам понадобится 2 луковицы белые, репчатые. Их нужно мелко измельчить. Можно ножом. Вот я измельчил 2 луковицы. Получилась вот такая вот мелкая фракция. Можно измельчить также ножом. Перекладываем все это в какой-то контейнер, в баночку. Делать нужно немного, потому как хранится данное лекарство не более 2-3 дней. Если вы в течение 2-3 дней не выпили, лучше его выбросить и сделать новое. Итак, мы измельчили 2 луковицы белые. Затем нам понадобится мед. Нам понадобится 2 столовые ложки меда на это количество. Добавляем мед, и все это тщательно нужно перемешать. Вот получилась вот такая масса. Содержимое баночки этой нужно отправить на 2-3 часа в холодильник, чтобы лук перемешался тщательнее с медом и дал сок. Через 2-3 часа можно вот эту массу отжать через марлю, и получившийся сок из этой кашицы нужно применять. Применять нужно по 1 столовой ложке после еды 3 раза в день. Лук быстро отдает свой сок. Даже вот сейчас видно, что уже появляется сок. Через 2-3 часа его будет еще больше. Отжимаем через марлю, и этот сок можно принимать. Вот такой простой рецепт, который поможет вам быстро и эффективно избавиться от остаточного
кашля и смягчить ваше горло. Всем вам здоровья, всем пока.